Привет, друзья! Вот что называется неудачная переклейка стекла. То есть видим огромное просто воздушное пятно и много-много маленьких по периметру. То есть дисплей не проклеился как следует. То есть вот так вот бывает, когда начинаешь первый раз клеить стекло. То есть переклеивать стекло на матрице. Так что вот так вот. Не все с первого раза получается.